Псалом 110. -е. Аллилуйя, славлю тебя, Господи, всем сердцем моим, в совете правильных и собранных. Велики дела, Господи, вожделина для всех любящих волны. Дело его, слава и красота, и правда его пребывает во век. Памятными соделал он чудеса свои, милости и Господь. Пищу дает боящимся его, вечно помнит завет свой. Силу дел своих явил народу своему, чтобы дать ему наследие язычников. Дело рук его истина, и суд все заповеди его верны. Тверды на веки и веки, основаны на истинной правоте. Избавление послал народу своему, заповедал на веки завет Святое и страшное имя его. Начало мудрости, страх Господний. Разум верный, успех исполняющий заповеди ему. Молай ему прибудет вовек. Аминь. И в начале второй части прислали Господа пение. Пение будет на экране. Благодарить Тебя, Господь, за милость Твою любовь, за Сына Иисуса Христа, за Его великую жертву ради нас. Просим Твое отцовское благословение на этот час служения, благослови всех этих присутствующих, на Духом Твоим Благослови пастыря, когда он будет говорить и Слово Твоего. Прибудь с ним, благослови также и нас, слушающих. Излей Духа Святого, также на весь народ Твой по всему лицу земли. И очень Тебя просим за нашу Украину, чтобы, чтобы Ты сохранил и даровал победу, защиту нашего воина, и все это будет во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь.